Привет, дорогие друзья, с вами я, Ванжос, и со мной сегодня Майнкрафт! Это рубрика новая, как говорится. Зацените мой скинчик, да, конечно, скинчик. Долго делал сам. И вот этими ручками своими делал. Эта рубрика называется «Почини домик в деревне». Або еще где-то. Або в городе и так далее. Ну а если вам понравится рубрика, то я скажу сразу. Поставьте сразу лайкосик. Если видео не понравится, уберите все в конце. Ну, подписывайтесь на канал, самое главное. Ну а мы погнали! Так, меня как бы жители позвали в эту деревню. Вот житель какой-то ходит. Сейчас у него попитаем. Привет, житель. Привет. Ты кто? Я строитель. Какой? Ну, вы меня звали в деревню. Да. Які тут дома начинить? Рассказывай. Ну, тут 3-4 домика надо починить. Починишь? Конечно, брат, конечно. Как бы, любой каприз за ваши деньги. Да-да. Деньги? Это не проблема. Дам денег. Хорошо, тоді я погнал приступать. Да, удачи. Так, ребята, мы почули якби жителям. Единственное, что я еду не делал. Надеюсь, у них найдется еда. Стройматериалы уже есть. Так, предлагаю подивитися, что мы вообще имеем за дело. Угу. Тут яма. Что тут кот робить? Кот в яме. Спасайте кота. Офігеть, мене визвали, а кота загнали в яму. Я в шоке. Так, де тут еще? Ёлы-палы, тут ям. Что сломал? Ёлы-палы, что с домом? О май гад. Это что вообще такое? Тут можно аттракцион делать целый. Вы шо, блин? Як це сделал? Мой вопрос, а вони вообще слідили хоча б за деревню, там хоча б у них вообще є деньги? Ну, як це? Ну, це невозможно. От я можу ось сюди на кришу забратися. Ось, хоп, поліана. Да, а як спуститися? Ладно, паркур. Уи! Ура! Да. На телефоне я только так и умею паркурить. Так, ладно, ребята, я погнал за инструментом и сейчас через секунду вернусь. Так, ну, короче, значит, мне на стак досу, даже 2 можем. Камень, гравий потом возьму. Стекла давай. И факелы. Касочка обязательно. Инструменты. Вот так. А меч мне пока что не надо, отложу. Так, дальше вот это вот. Надеюсь, мне хватит всего. А если не хватит, будет поганенько. Теперь вот так. И все, я думаю, погнали. Погнали к домику. Да. Ой. Я погнал к домику. Так. Ну, тут яма. Я с ямой потом разберусь. Пока что предлагаю с домиком разобраться. Опля. Оп. Фух. Паркур сделание из легких. Так. С чем мы вообще имеем дело? Ну, короче, я думаю, крышу я всю сейчас перестрою. Надо делать вот так вот. Так. Ребята, якби у нас каникулы, лето началось на дворе, уже лето. Напишите, пожалуйста, в комментарии, як вам вообще лето, як ви віддихаєте. Було б дуже інтересно почитати. І, пожалуйста, коли ви пишете коментарі, ви не представляєте, як це мені радісно стає. Це просто появляється якийсь уже шанс, що мене хтось дивиться, хоча мене хтось підтримує. Наприклад, під відео мені один чувак
написав коментарій. Я його прочитав, мені стало так радісно. Якщо я зможу, я його перекріплю на відео, типу, подивитесь, який він мені комент написав. Мені так радісно стало. Так, цей блок замінить. Якщо я зможу, я його прикріплю. Якщо дивитися по дому, то так. Хопля. Так. Ладно, потом еще будут залазить. Так. Мне надо кирочка и лопата. А, тут и нормально. О, нашел. Делаем вот так вот. Теперь вот так вот. Як тут дом вообще стоит? Тут кирпичи ж, да? Угу. Чань-чань. Як тут дом вообще стоит? Як він не упав, я не понимаю. Начебто все заделали. Так. Мне в дом надо. В дом. О, ура. Такс. Пока что тут все сломаем. Топорик. Погнали. Разик, двасик, трисик, чотирис, п'ятис, какось там. І тепер новий пол. А, стоп, я знаю кое-что. Ладно, пол пока что не буду ставить. Пофиг. Я потом кое-какие ему подгончик сделаю. Вот так. Вот так. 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 Я він що за домом вообще не следил. Так. Так. Тут можно уже сломать. Тут и тоже. Ладно, погнали пока что. Ой, там поставив. Зараз. У кого тоже есть такая проблема, кажіть. Напишіть комментарий. Так. Угу. Предлагаю пока что эти дыры заклеить. Потом я ему поставлю окна. Если лагает, то я извиняюсь. Я не знаю, чи лагає, бо у мене лагу вообще ніяких немає, типа. Если было лагать, пишіть комментарии. Я взяв же? Да, я взял. Так, як у нього криша там стояла? Начебто. Нет, не так. Что-то не то выходит. О май гад, был. Як я засейвився також. Хопля, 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 хопля. Ладно, тогда вот так вот. Чань, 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 чань и поворотик. Хопля, хопля, поворотик. Хоп, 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 поворотик. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Так. Есть одна идея. Я так раньше делал свои домики. Так, вот так, вот так. Ой, не то есть, не стой. Я раньше вот так делал свои домики. Так у меня на раз, два. Вот. Вот так. И мне начали, что прикольно выходило, типа. Напишите комментарии. Чи прикольно, чи нет. Если бы можно было, я бы еще оці блоки. Оці, ось сюди поставив. Отут, оці пробіли. Щоб було вообще красиво. Де тут ліан? Ага. Що тепер можна і знімати ліани. Как говорится,
Домик почти готов. Так, где еще? Ага, сюда. Собираем лианы. Оп. Хоп-хоп-хоп. Ще. Хотів сказати, що стендофа поки що на моєму каналі не буде по причинам, що я коли записую відео по стендофу, у мене просідає FPS, а я типа не можу грати з низьким FPS. Домик наче красиво виглядить. От іменно по цьому я і не хочу знімати з таким FPS. Блін. Хоп, хоп. Есть идея, можно сделать так, типа. Хоп. Так. И вот так. Что, теперь со всех сторон можно заходить. Так. Что тут, а что тут, а что тут? Ой-ой-ой-ой-ой, ночь что-то наступает. Крипери приходят. Я до вас вернусь, коли наступить день. Так що, для вас пройде секунда, а для мене... О, божечки, що свого роду. А для мене дофіга времени. Ждемся. Ух, ребята, тут жители чуть не загрызли зомби. Я его спас. Да, житель спас. Да, спасибо, Вандос. Сюда, пожалуйста. Так. Ага. Откуда у них такой материал? Я в шоке. Что надо ломать киркой. Ребята. Я, наверное, пока что буду снимать рубрики по Майнкрафту. Бо планшет, якобы, я поснимал еще по Brawl Старсу. Так, что тут можно сделать? Дороги я буду делать гравия. Так что я думаю, можно взять гравий. Секунду. Так, ребята, я уже бегу, как бы. Так, да, я взял, короче, синюю и красную шерсть с собой, бо мне кажется, это красивое сочетание, как бы, як скин компота. Мне він нравится сам такие. Я хотел спершу сделать похожий скин, но я подумала, ну, ладно, сделаю якийсь свій именно. Свинюшка! Житель! Я вас спасу. Давай, сюда. Да, молодец. Свинюшка, сюда. Давай, все, улезай отсюда. Молодец. Я вам тут делаю ремонт, а вы мне не мешаете, вышло. Так, житель, стой! Житель, стой! Вопрос надо сделать. О, нифига себе у них проблемы побыт. Надо было в следующей серии занять. Житель, стой, житель. Да, житель, стой! Житель! Отстань! Житель! Отстань! Да. Куда иди? Ладно, пойду дальше их деревушку ремонтировать. Так. Тянь. Как учили, на спершу нижний слой, потом верхний. Потом, може, еще его подредактирую. Пока що хай буде вот так вот. Все, красиво, элитно, молодежно. Теперь заходим, значит, сюда. Я хотел бы сделать, вот тут, я думаю, подойдет именно красный цвет. А кто хозяин сюда? Блин, ладно. Я понял, потом... Блин, я забыл внутренние материалы. Ладно, кровать, я думаю, вот тут поставить будет красиво. А вот тут сундуки. Сейчас вернусь, ребята. Так, ребята, ось и я. Ну, ладно, если він уже сюда поставився, хай стоїть. Так. И вот так.
Не, конечно, можно его поменять чуть-чуть местами. Оп, оп. Все. Идеально, красиво, четко. Ой, накрывайте, не топтайте. Не, ну житель, извини, ты просто маленький там. Если был бы больше, я бы сделала получше ремонт. Давай еще кудись. Вон туда и факел. Все. Круто, четко, молодежь. Теперь разик. И двазик. И давай тризик. Ребята, я думаю, следующий ролик я засниму, як построить кузницу компота. І він вийде, виходить, завтра. Тобто цей ролик виходить із мого дня завтра. То, що я зараз знімаю. А про кузницю він вийде, виходить, якщо із сьогоднішнього дня считать, послезавтра. Все, житель, принимай работу. Как бы и яму заделаю, и все сразу заделаю. Валим надо будет тоже занять. В следующей серии. Так. Так. Ну, я все сделав. Тепер треба знайти хоча б якогось одного жителя. Може дома? Ой, бог ти мой, як він тут живе. Що у них з деревні? Где все жители? Житель, стой, житель. Та що тобі надо? Житель, як тобі моя робота? Ну, в принципе, дом хорошо мой делает. Спасибо. Всегда, пожалуйста, обращайся, брат, обращайся. Так. Я тебе за это заплачу сейчас. Ну так что, житель, сколько заплатишь? Ну, вот столько, хватит. Куда он побіг? Нифига себе! Подожди, житель. Да подожди, я быстро не можу бігати. Подожди секунду. Житель, спасибо тобі велике. Ти що? Це дуже багато? Ну ладно, спасибо. Ну, наплавай. Ну, ребята, вот, значит, первая серия подходит к концу. Заработал я хорошенько. А я пока что пойду спать. Так что всем удачи. И всем пока-пока. Пока!